Иисус Навин, 4 глава, и будем читать с 19 стиха, с 19 по 24 стихи. 19 по 24 стихи. «И вышел народ из Иордана в 10-й день 1-го месяца, и поставил стан в Галгале, на восточной стороне Иерихона. И 12 камней, которые взяли они из Иордана, Иисус поставил в Галгале. И сказал сынам Израилевым: когда спросят в последующее время сыны ваши отцов своих, что значат эти камни, скажите сынам вашим: Израиль перешел через Иордан сей по суше, ибо Господь, Бог ваш, иссушил воды Иордана для вас, доколе вы не перешли его. Так же, как Господь, Бог ваш, сделал с Черным морем, которое иссушил пред нами, доколе мы не перешли его, дабы все народы земли познали, что рука Господня сильна, и дабы вы боялись Господа, Бога вашего, во все дни». Послушайте еще раз. Я говорил 2 или 3 месяца тому назад, уже не 2-3 месяца, это уже в январе было. Представляете, это уже много. Так быстро время идет. Бог мне это говорил, чтобы мы это делали. Памятник Ему. Еще не только это. Вторая часть. Чтобы когда Бог даст нам здание, и это подтверждение, что Бог нам даст здание, чтобы мы написали на стену здание, один стих из Библии, который я потом скажу. Бог нам даст тоже здание, значит. Но он говорит, когда это все решится, установите праздник. То, когда-нибудь был на нашу годовщину, которая у нас по феврале бывает. Так, вы знаете, какой это за праздник, да? У нас теперь будет 2 праздника в году. Этот праздник Победы, или как мы назвали? Праздник Благодарения по октябре, 3 дня, будет 2-й праздник, где всего мира люди будут съезжаться. Каждый год сюда на Украину, в Киев и благодарить. И мы будем приглашать всех. Но в декабре мы это начнем. На этот раз, 2 декабря, пригласим всех, кто задействован в этом. Но да послушаем, что Бог говорит нам делать здесь. 19 стих. «И вышел народ из Иордана». Иордан – это препятствие было, огромнейшее препятствие. Они шли вперед, но остановили из-за того, что море. Они не могли перейти через море. Вы знаете, что тогда не было мостов. Они не могли перейти. И послушайте, нужно было либо все погибнуть в этом Иордане, либо чтобы Бог делал чудо, чтобы небываемое случилось. Чтобы Иордан раскрылась, и чтобы стала сушей земля посреди Иордана. И это то, что Бог сделал. И после того, как они вышли, Бог сказал им: возьмите из этого моря, из Иордана, камни. Вы знаете, что в море и в реке всегда есть камни или песок внутри. Возьмите каждый из вас камни. Камни, это потому что вы перейдете через Иордана и пойдете дальше. Но это камень из Иордана останется как символ той прошлой проблемы. Символ ту проблему, которую вы преодолели. Символ того препятствия, которое было для вас невозможное, но через который Господь вас провел. Поэтому возьмите камни с этого моря. Вы поняли то, что я говорю? Возьмите камни и все вынесите ваши камни из моря и сделайте это в кучу. Сложите камни на камни. Это будет как гора потом. И пускай это будет как памятник. И когда ваши дети и ваши предки скажут: что за камни? Что за памятник тут? Вы скажете, что Бог сделал для вас. Братья и сестры, я не знаю, если вы полноте ощущали, какая это была проблема для нас. Выселение пастора, выдворение пастора. Я не знаю, если вы ощущали. Конечно, невозможно вам было знать или ощущать того, что я ощущал. Но не дай Бог, чтобы вы знали некоторые факты, которые вы знаете. Сегодня я могу просто показать вам один документ, где Генеральная прокуратура Украины
говорит приказом, закройте церковь слова веры, выдворите Sunday в течение месяца. Даже дошло до такого, что я подписал расписку, что я уезжаю. Но я еще здесь, потому что есть Бог на небе. Они сказали, мы выгоним Сандея. Когда не удалось закрыть церковь, сказали, мы выгоним его, и нам надо только 3 дня, чтобы разогнать людей. И они, наверное, были правы. Они сказали, один из чиновников, силовых структур, сказал, мы сотрем церковь слова веры в пепел. Ничего с нее не останется. Это такие были угрозы. И эти люди не были маленькие люди. Слушайте, неоднократно было собрано силовые структуры ради, чтобы решать наши вопросы. В газете написано. Это не секрет. Даже в всеукраинской ведомости было написано Министерство юстиции, специалисты оттуда, из СБУ, из МВД, из МИДа, из религии, из прокуратуры. Все были собраны, все силовые структуры, что нам делать с этим Сандеем. И вырабатывали способы, как уничтожить его. Но есть Бог на небе. Есть один мэр, это в этом городе, не мэр, главный мэр, но в районе, который сказал, за ним стоит ЦРУ и российский КГБ. Вот почему мы не можем его уничтожить. Потому что такая сила нету на Украине, которая могла бы его удержать. Они так думают. Они говорят, что какая-то сила, зарубежные силы стоят за ним. Почему? Потому что наша власть подготовила 3 раза документы на его выдворение. Но эти документы пропадали сами по собой. Потому что есть ангелы Божьи и Бог. Вы знаете, не дай Бог, чтобы вы знали, до какой степени у нас было давление, даже психологически. Я прихожу с работы, с офиса, меня ждет милиция, участковый. Меня возят в милицию, иди в милицию. Каждый день приходи в милицию. Я прихожу в церковь, милиция уже меня ждет здесь, во дворе, прежде чем войти. Вы не знали об этом все. И не надо. Мой паспорт мистическим образом пропал. Мы попали в такие истории, что даже самые сильные люди в этом народе говорят, что это церковь, что такое Сандей, что он делает, что за церковь. Ну, даже самые большие государственные преступники не преследовали так. Ну, кто я такой? Но потому что у нас есть большой Бог. И я понимаю, почему Бог говорит, чтобы поставить памятник. Посмотрите, всякий раз, когда Бог совершает великие победы, великие чуда для своего народа, Бытие, по всей Библии, Он говорил им, ставьте памятник. Наставьте дату празднования. Вы помните, когда он избавил их из Египта? Вы знаете, у нас Пасха сейчас есть, да? Была Пасха в Ветхом Завете. Он говорит, что я вывел вас из Египта, из спас Израиль. Они установили праздник Пасху, да? Почему? Потому что это было большое чудо. Бог говорит, что постановите, чтобы ваши дети и ваши потомки могли знать, какое чудо делал вам Бог. Когда Бог вывел их через Красное, Шумное море, Он говорит, что поставьте памятник. Чтобы когда люди спросят, что это, вы могли сказать, посмотрите, что Бог сделал для нас. Когда Господь дал им ману с неба, Он говорит, что ставьте памятник. Когда Господь из камней вывел воды и дал им воды из камней, Бог говорит, что пускай это будет памятником для вас. Когда Господь вывел их через Иордан, то, что мы считаем сейчас, Он говорит, что это великое чудо Божие, и это знамение в том, что эта церковь будет жить до пришествия Иисуса Христа. Это знамение. Потому что Он говорит всегда, потому что Бог всегда говорит, ставь эти памятники на веки веков. Чтобы навсегда, даже при Иисусе Христа, эти памятники остались. Эти праздники остались. Даже Иисус праздновал Пасху. Потому что это будет до окончания мира. Такие праздники, когда Господь говорит установить, они будут до конца мира, пока мир не закончится и небесное небо не пустится на землю. И если Бог говорит нам это делать,
это подтверждает то, что Бог мне сказал, когда Он мне сказал начать эту церковь. Он говорит, что эта церковь будет принимать участие в том, чтобы собирать последние урожаи для Христа, для Его пришествия, перед Его пришествием. И то, что Он сказал мне поставить это памятник, это чтобы уверить нам, что до Его пришествия, чтобы мы праздновали Его победы для нас. И мы благодарны Ему за такую честь и за такое доверие. Поэтому Он говорит здесь, 19 стих, и весь народ из Иордана, 10-й день первого месяца. Видите, написано конкретно какой день, какой месяц. Это только именно в эти дни, когда Бог совершил это чудо, нужно праздновать. Вот первое чудо у нас было понедельник, 12 число. Второе чудо было 14 число. Это было, Богу нужно было 3 дня. И Он хочет, чтобы мы это 3 дня посвятили Ему. Аминь. И каждый год, 12 по 14 число октября, мы будем делать, как Израиль делал. Потому что мы Божий народ. Теперь, и поставил стан в Галгале, на восточной стороне Иериона. Что такое Галгал? Галгал обозначает конец. Это Галгал наш. Это знамение, этот праздник, чтобы знаменить, чтобы отмечать конец нашего мужчины, конец нашего беспокойства, конец выдворения, конец угрозы, конец нездоровой прессинга, конец всякие посрамления ада. Галгал. Конец. И мы всегда будем вспоминать это конец судей. На Украине говорят, что это первый случай, чтобы церковь судила с государством, тем более и выиграла. Слава тебе, Господь. Двадцать первый стих. И сказал Иисус сынам Израилевым, когда спросят в последующее время, братья и сестры, послушайте, пожалуйста. Я, чтобы вы вспомнили это. Когда спросят у вас, потому что ваши предки будут ходить в эту церковь, а ваши потомки будут ходить в эту церковь, ваши дети будут ходить в эту церковь, и они будут спрашивать, почему такие дни празднуют, почему такие конференции устраивают. И написано здесь. И сказал сынам Израилевым, когда спросят, может быть, меня уже не будет, может быть, мы уже умрем, но будет следующее поколение. И вы будете рассказывать им, передать им от уст к уст. И когда спросят в последующее время сыны ваши, отцов своих, что значат эти камни? Скажите сынам вашим, Израиль перешел через Иордан, сей по суше. Мы скажем своим детям, мы скажем своим потомкам, мы скажем им, что Бог провел нас через, проблемы с выдворением, закрытие церкви, через незаслуженного гонения на церковь. Бог вывел нас. 23 стих. Ибо Господь Бог наш иссушил воды Иордана для вас, доколе вы не перешли его, так же, как Господь Бог ваш сделал Черным морем, который иссушил перед нами, доколе мы не перешли его, дабы все народы, послушайте, дабы все народы земли, все народы Украины, дабы все народы Украины познали, что рука Господня сильна, и дабы вы и все народы боялись Господа, Бога нашего, во все дни до конца. Это значит до конца света. Во все дни это праздник будет праздник силы, победы, благодарения, заявления миру. Не только Украине. Китай услышит, арабы услышат, африканцы услышат, американцы услышат, что Господь Бог наш сильный и могущественен. Дабы все народы, и все народы будут, потому что мы миссионерская страна, миссионерская церковь, мы понесем об этой чуде. И вы знаете, я чувствую, что я должен вам сказать тоже, что
За 2 года, 1,5 года, как это проблема началась, я не мог ездить. Вы же знаете, я даже не мог выехать из Киева. Нету паспорта, нету документа. Но это было хорошо, это к лучшему, зато я был с вами. Но вы не знаете, сколько у меня приглашений. У меня доходит до 1000 городов. И городов и стран, разные страны. И города, куда меня приглашают сейчас. И я хочу предупредить вас, что, допустим, в этом месяце, Алексей Лидяев уже мне сказал, в следующем месяце, что, слушай, он даже, у него праздник будет в ноябре в церкви. Он говорит, ты не можешь никуда денег, ты должен приехать. Он даже говорит, ты не должен только приехать в ноябре на праздник, но ты должен приехать хотя бы ко мне 3 раза до ноября. Это только Алексей. А вы даже не можете себе представить, сколько городов Украины у меня заявление лежат в церкви. Они ждут того, что мы имеем. Китай ждет того, что мы имеем. У меня приглашение в Китай, приглашение в арабский мир, в Америку, в Африку, в Европу. Я не буду ездить просто так, я не оставлю вас. Но хотя бы раз в месяц меня не будет здесь. Так что вам, лидеры и пасторы, вам придется, очень хорошо трудиться. Потому что, слава Богу, что я был здесь все это время. Но я хочу просто предупредить, что это нормально. Будьте достаточно взрослыми, церковь, слова веры, чтобы пускать вашего пастора тоже, чтобы быть благословением для других народов тоже. Аминь. Это часть нашего призвания. Это часть моего призвания. Я буду здесь. Это будет база для того, что Бог мне сказал. Но отсюда я и украинцы понесем Евангелие всему миру, как американцы сейчас носят, так украинцы будут носить Евангелие. Так и будет. Итак, весь месяц позвольте мне от имени Господа и посвятить это чисто Богу. Весь месяц декабря у нас будет только месяц благодарения. Мы будем благодарить Господа за все то, что Он сделал, не только для этой проблемы, разрешения этой проблемы, но для каждого из нас. Мы не будем просить у Бога ничего в декабре. Мы будем благодарить Его за все то, что Он уже сделал. За то, что Он сделает все. Мы только будем благодарить весь месяц декабря. Если у тебя есть муж, у кого проблема, он пьет или что, благодари Бога, просто что Он его освободит. Мы не будем у Бога просить ничего в декабре. Так что если ты хочешь что-то просить, проси до декабря. Потому что весь декабрь мы только будем благодарить и славить Бога. Аминь. А со 2 по 4 будет у нас праздник благодарения. Люди приедут к нам отовсюду, чтобы отметить с нами то, что сделал для нас Господь. О, Отец, Творец, Создатель миров, я, как Твой слуга, я не заслужил все то, что Ты явил. Я не заслужил столько милости. Но слава Богу, что это не в силой, не воинством, но Духом Твоим. Я не мог бы заслужить. Это только Твое, чтобы никто не хвалился. Чтобы вся слава была только Тебе. И я от имени всех прихожан этой церкви, которые присутствуют здесь сегодня, и кого нету здесь сегодня, от имени всех наших членов, и все, которые когда-нибудь покаялись здесь, мы хотим Тебе сказать, Боже, спасибо. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо. Спасибо, что Ты не сделал своих детей сиротой без пастора. Спасибо, что Ты не сделал меня матерью с брошенным ребенком. Спасибо, что Ты посрамил врага. Спасибо, Иисус, что Ты не дал в Твою церковь посмешищей. Спасибо, что Ты доказываешь миру, что я не себя призвал сюда. Что все то, что Ты делаешь в этой церкви, это не я. Это Твоя сила все это делает. Я не способен это делать. Это не я. Это не я. Tout de l'année Sunday.
Суд деланий в человеке. О Боже, ты доказал, и ты доказываешь этой победой, что это ты действуешь здесь. И что никто не смеет тебя остановить. Никто не смеет прикоснуться к тебе. Потому что это ты. Ты доказал, что те, которые боролись против нас, боролись против тебя. Ты доказал, что ты сильнее любого человека, любого чиновника, любого царства. О Иисус, прими мое благодарение. Прими наше благодарение. От всего сердца я говорю тебе спасибо. Иисус, спасибо. Дух Божий, спасибо тебе. О, Боже мой, у меня не хватает слов, Господь. О, Боже мой, единственное, что мы можем делать, это сохранить свое слово. Мы посвящаем эту дату тебе, 12, 13 октября. Каждый год будем праздновать. Будем благодарить тебе за ту славу, которую ты явил над нами. Когда мы больше не надеялись, ты дай нам надежду. Когда мы больше не верили, ты дай нам покой. Господь, я также молюсь за всех моих братьев и сестер сегодня, которые также находятся в сложных ситуациях, которые думают, что все, больше нету надежды, которые думают, что все, больше нету веры, которые думают, что невозможно разрешить их проблему. О, мой Бог! Ты специализируешь в невозможности. Ты специализируешь по невозможности. Я прошу тебя. О Боже, чтобы ты разрешил все обстоятельства, все ситуации, все проблемы таким же чудным образом, как ты разрешил мои проблемы. Как ты разрешил проблемы церкви, реши эти все проблемы. Исцеляй, Господь, всех больных во славу Твою. Господь, разреши всякие семейные проблемы во славу Твою. Разреши всякие личные проблемы во славу Твою, Боже мой. Докажи нам, что Ты Бог невозможности, и что нет ничего невозможного для Тебя. Я благодарю Тебя, что Ты это знаешь. Ты верный и чудный. Ты великолепен и прекрасен. Бог славы. Да будет Тебе слава и честь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Давайте вот дадим аплодисменты.